أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. До этого я рассказывал о том, как в битве Ахзаб племя Бану Курайза нарушило договор, и мусульмане взяли в осаду их крепость, чтобы наказать их за нарушение договора и нанесение ущерба мусульманам. Далее подробно повествуется о том, что когда осада стала жестче, племя Бану Курайза по решению посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, стало выходить из своей крепости. О том, сколько времени продолжалась осада, существуют разные повествования. Согласно некоторым повествованиям, эта осада продолжалась 15 дней. Согласно другим повествованиям, она продолжалась 14 или 25 дней. Согласно исследованию Хазрата Мирзы Башира Ахмада, эта осада продолжалась около 20 дней. Хазрат Саад бин Муаз, да будет доволен им Аллах, был назначен судьей для вынесения решения в отношении иудеев племени Бану Курайза. В связи с этим повествуется о том, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, повелел взять в плен иудеев, и все они были связаны веревками. Хазрат Мухаммад бин Маслама был назначен ответственным за это дело. Женщин и детей племени Бану Курайза вывели из крепости и расположили их на одной стороне. Хазрат Абдулла бин Салам был назначен ответственным за них. То, что находилось в их крепости, например, оружие, вещи, ткани и так далее, все это было собрано в одном месте. Мусульмане нашли там 1500 мечей, 300 кольчуг, 2000 копий, 1500 кожаных щитов и многое другое. Они также нашли там большие кувшины с вином, которое затем было вылито. Они также нашли там множество верблюдов и других животных, которых мусульмане забрали себе. Почтенные люди из племени Аус пришли к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и, обратившись к нему с просьбой, сказали: «О посланник Аллаха, племя Бану Курайза является нашим союзником. Они стыдятся и переживают, что нарушили договор с тобой. Простите их ради нас». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, хранил молчание, но они активно продолжали просить его. После этого почти все племя Аус пришло к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и стало просить его. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал им: «Будут ли они довольны, если я поручу это дело одному человеку из вашего племени?» Все они ответили: «Почему бы нет?» Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Я поручаю это дело Сааду бин Муазу».
Согласно другому повествованию, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Выберите любого моего сподвижника для этого дела». Они избрали Хазрата Саада бин Муаза, и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, дал свое согласие. Хазрат Саад бин Муаз, да будет доволен им Аллах, был вождем племени Аус, которое находилось в союзнических отношениях с племенем Бану Курайза. Таким образом, племя Аус было не только полностью удовлетворено, но и было радо этому решению, поскольку они подумали, что теперь все дела будут находиться в их руках. Согласно арабским обычаям, они всегда поддерживали своих союзников. Однако Божье предопределение решило все по-другому. Чистое и преданное сердце Хазрата Саада отдало предпочтение посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, перед всеми родственными связями. В то время Хазрат Саад находился в шатре Рафиды Аслами, который был расположен в мечети Медины. Эта женщина ухаживала за ранеными. Ее шатер был расположен в мечети. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, положил Хазрата Саада в этот шатер для лечения и для того, чтобы самому время от времени приглядывать за ним. После того, как это дело было поручено посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, Хазрату Сааду бин Муазу, люди из племени Аус пришли к нему и посадили его на осла, седло которого было сделано из финиковой пальмы. Верх этого седла был покрыт кожей, а уздечка была сделана из веток финиковой пальмы. Хазрат Саад был крепкого телосложения и обладал хорошим здоровьем. Люди окружили его и стали говорить: «О Абу Омар! Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, поручил вам дело союзников племени Аус, чтобы вы отнеслись к ним с добротой, поэтому смилуйтесь над ними». Люди приходили к нему снова и снова, но Хазрат Саад хранил молчание. Когда люди стали много просить его об этом, он сказал: «Я не боюсь порицания порицающих». Хазрат Саад пришел к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. В это время возле посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, находились и другие люди. В сборниках Бухари и Муслима повествуется, что когда Хазрат Саад бин Муаз приблизился к мечети, которая была построена во время осады племени Бану Курайза, и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, увидев его, сказал: «Встаньте со своего места в знак почтения к своему вождю». Согласно еще одному повествованию, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Встаньте со своих мест в знак почтения к этому наилучшему человеку». Люди из племени Бану Абдуль-Ашаль говорили, что они выстроились в два ряда в знак почтения к Хазрату Сааду бин Муазу. Каждый из нас приветствовал его до тех пор, пока он не дошел до посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обратившись к Хазрату Сааду, сказал: «О Саад, реши их дело». Хазрат Саад ответил: «Аллах и его посланник более достойны принять это решение». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Несомненно, Всевышний Аллах повелел, чтобы ты решил это дело». Люди из племени Аус стали говорить: «О Абу Омар! Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, поручил тебе дело твоих союзников. Поступи с ними по-доброму и не забывай об их страданиях». Хазрат Саад спросил их: «Согласитесь ли вы с моим решением в отношении племени Бану Курайза?» Они ответили: «Да, мы были согласны с этим даже в твое отсутствие. Мы избрали тебя для этого. Мы даем тебе это право и надеемся, что ты отнесешься к нам с милосердием, с каким некий человек отнесся к своим союзникам, племени Бану Кинка. Мы отдали тебе предпочтение, и сегодня мы очень нуждаемся в твоем решении». Хазрат Саад сказал: «Я постараюсь». Они спросили его: «Что ты имеешь в виду под словом «постараюсь»?» Хазрат Саад ответил:
клянетесь ли вы Аллахом о том, что вы согласитесь с моим решением? Хузур поясняет, этот вопрос он задал для подтверждения. Они ответили, да, мы согласимся с этим. После этого Хазрат Саад повернулся в ту сторону, где находился посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Он не обратился прямо к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, из-за его величия и сказал, «Люди, которые находятся на этой стороне, тоже будут согласны с моим решением?» Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и все другие люди сказали, «Да». Хазрат Саад сказал, «Тогда я принимаю решение о том, что все мужчины должны быть убиты, и всех женщин и детей нужно взять в плен. Все их имущество должно быть поделено. Все их дома должны перейти к мухаджирам, а не ансарам». Ансары сказали, «Они наши братья, и мы всегда были вместе». Хазрат Саад сказал, «Теперь я хочу, чтобы они стали самостоятельными». Хузур поясняет, то есть, чтобы мухаджиры стали самостоятельными. Услышав это решение, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал, «Саад, твое решение соответствует решению Всевышнего Аллаха, которое он принял выше 7 небес». Согласно еще одному повествованию, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал, «Ангелы уже сообщили мне об этом решении во время сухура». В связи с этим Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб написал, «После 20-дневной осады эти злополучные иудеи согласились покинуть свои крепости, чтобы предстать перед судом такого человека, который, несмотря на то, что был их союзником, не находил пощады в своем сердце из-за их коварных замыслов. И несмотря на то, что он был воплощением справедливости и равноправия, в его сердце не было того сострадания и нежности, которые были присущи человеку, который был милосердием для всего человечества. Мир ему и благословение Аллаха. Подробности таковы, что племя Аус было давним союзником племени Бану Курайза, и в то время Саад ибн Муаз, да будет доволен им Аллах, был вождем этого племени. Он был ранен во время битвы Урва и теперь находился на лечении на веранде мечети в Медине. Саад прибыл верхом на животном, и по дороге несколько человек из племени Аус настойчиво умоляли: «Мы союзники курайшитов. Подобно тому, как хазраджи поступили со своим союзным племенем Бану Кайнука милосердно, вы также проявите милосердие к курайшитам. Не подвергайте их суровому наказанию». Сначала Хазрат Саад молча выслушал их просьбу, но когда они начали проявлять чрезмерную настойчивость, он ответил: «Настало время, когда Сааду будет наплевать на упреки тех, кто возражает». Услышав этот ответ, люди замолчали. Когда Хазрат Саад приблизился, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, приказал своим сподвижникам: «Встаньте рядом со своим вождем и помогите ему спешиться». Когда Хазрат Саад спешился и подошел к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, тот сказал: «Саад, Бану Курайза признали тебя своим судьей и согласились подчиниться любому приговору, который ты сочтешь нужным вынести». После этого Хазрат Саад перевел взгляд на людей своего собственного племени Аус и сказал: «Принимаете ли вы Бога в свидетели и даете ли твердое обещание, что будете обязаны действовать в соответствии с решением, которое я вынесу в отношении племени Бану Курайза?» «Да, обещаем», — ответили люди. Затем он сделал жест в ту сторону, где находился посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и сказал: «Обещает ли сидящий здесь почтенный человек, что он будет действовать в соответствии с моим решением?» Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Да, я обещаю». После того, как этот завет и соглашение были утверждены, Хазрат Саад огласил свое решение. Мужчины, воины племени Бану Курайза будут казнены, их женщины и дети будут взяты в плен, а их имущество будет распределено между мусульманами. Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, услышал это решение, он спонтанно сказал:
Ваше решение – это Божий указ. Другими словами, это был указ, который нельзя было отменить. Смысл этих слов заключается в том, что решение относительно племени Бану Курайза было вынесено при таких обстоятельствах, что было ясно видно, как Божья сила действует в центре событий, и по этой причине чувство милосердия, которым обладал посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не могло предотвратить такого исхода. Это действительно было правдой, потому что Бану Курайза попросили, чтобы к ним прислали Хазрата Абу Любабу, а затем с его языка сорвались такие слова, которые были совершенно необоснованы. В результате Бану Курайза отказались признать посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, своим судьей, и полагая, что племя Аус отнесется к ним снисходительно, поскольку они были союзниками, назначили Хазрата Саада ибн Муаза, вождя племени Аус, своим судьей. Более того, Хазрат Саад стал настолько решительным в вопросах правосудия и равноправия, что чувства родства и союзничества были полностью вытеснены из его сердца. Более того, прежде чем огласить свое решение, Хазрат Саад взял с посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, твердое обещание подтвердить, что это решение будет выполнено в полной мере. Все это не могло быть простым совпадением. Воистину, в основе этих событий лежало Божье предопределение, и это решение было вынесено Богом, а не Саадом. В связи с принятием решения Хазрата Саада бин Муаза было написано следующее. После принятия решения Хазратом Саадом, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, 9 числа месяца Зуль-Хадж, в четверг, вернулся в Медину. Согласно другому повествованию, он вернулся в Медину 5 числа месяца Зуль-Хадж. В Табакат ибн Саад написано, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, вернулся в Медину 7 числа месяца Зуль-Хадж, в четверг, и повелел привести туда пленных. Их привели в дом Хазрата Усамы бин Зейда. Женщин и детей привели в дом Хазрата Рамлы бин Хариса. Также повествуется, что всех пленных привели в дом Хазрата Рамла бин Хариса. Затем посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, повелел принести для них финики и расстелил их на земле. Люди принесли туда очень много фиников. Иудеи ели их в течение целой ночи. Он также повелел принести туда все оружие, вещи, ткани в дом Хазрата Рамлы. Верблюды и козы были оставлены пастись под деревьями. В связи с этим Хазрат Мирза Башир Ахмад написал: «Похоже, что из-за вероломства, измены родине, мятежа, подстрекательства к мятежу, беспорядков, убийств и кровопролития, совершенных Бану Курайза, Небесный суд уже вынес решение о том, что их воюющие члены должны быть стерты с лица земли». Божественное наставление, первоначально данное посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, относительно этой битвы, также подтверждает, что это был божественный указ. Однако Бог не хотел, чтобы это решение было вынесено Его посланником, и по этой причине держал посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, полностью изолированным, используя чрезвычайно сложные проявления своей силы, и это решение было объявлено Хазратом Саадом. Более того, это объявление было сделано таким образом, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, больше не мог влиять на это решение, поскольку он уже пообещал, что полностью выполнит данное решение. Сегодня противники возражают и иногда отравляют этим ядом мозги наших молодых людей, убеждая их в том, что мусульмане поступили несправедливо с племенем Бану Курайза. Ответ на это возражение предельно ясен, поскольку посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не принимал такого решения.
По воле Всевышнего Аллаха это решение было принято одним из их союзников с их согласия. Тот, кто принимал это решение, также просил посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, о том, что и он будет согласен с его решением. В связи с этим Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб написал: в дополнение к этому, поскольку влияние этого решения не ограничивалось личностью посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и не было принято им единолично, скорее оно затронуло всех мусульман, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не счел своим правом изменять это решение согласно своему собственному мнению, независимо от того, насколько сильно оно могло склоняться к милосердию и прощению. Именно эта Божья сила побудила посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, невольно произнести слова: «О Саад, твое решение похоже на Божий указ, который никто не в силах изменить». Произнеся эти слова, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, спокойно встал и вернулся в город. В то время его сердце было опечалено мыслью о том, что народ, который, как он очень надеялся, примет ислам, был лишен веры и приговорен к Божьему гневу и наказанию за свои злодеяния. Возможно, именно по этому поводу посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, с глубоким сожалением произнес следующие слова: «Если бы только 10 человек, то есть 10 влиятельных людей, поверили в меня, я бы молил Бога, чтобы весь этот народ принял меня и был бы спасен от божественного наказания». Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, уезжал, он приказал, чтобы мужчины племени Бану Курайза были отделены от женщин и детей. Поэтому обе эти группы были доставлены в Медину по отдельности и собраны в 2 разных местах. В соответствии с наставлением посланника Аллаха, сподвижники, многие из которых, возможно, сами остались голодными, распорядились, чтобы всему племени Бану Курайза принесли большое количество фруктов. Написано, что иудейский народ всю ночь ел эти фрукты. На следующее утро посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, повелел вырыть ямы на одной из улиц Медины. Эти ямы были вырыты, начиная от дома Абу Джахмы до дома Аджару Зайда. Затем посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, пришел туда и находился там вместе со своими сподвижниками. Он вызывал к себе мужчин из племени Бану Курайза, которых приводили группами и убивали, скидывая их тела в эти ямы. Эти люди, обратившись к Каабу бин Асаду, спросили его: «Как ты думаешь, как поступит с нами Мухаммад?» Он ответил им: «Он поступит с вами так, как вам не понравится. Да постигнет вас погибель. Вы никогда не хотели понять этого, и теперь вы этого не понимаете. Кто зовет, тот не оставляет, а кто уходит, тот не возвращается обратно. Клятва Аллаху является мечом для него». Хузур поясняет: «То есть теперь вы не останетесь в живых. Я звал вас к другому, но вы не согласились со мной». Иудеи сказали: «Сейчас не время проявлять гнев. Если бы мы тогда согласились с тобой, то мы бы не нарушили договора, который мы заключили с Мухаммадом». Худжай бин Ахтаб сказал: «Оставьте свои порицания, теперь ничто не сможет отделить вас от смерти. Теперь ожидайте только меча». Хазрат Али и Хазрат Зубейр бин Аввам, да будет доволен ими Аллах, были назначены для исполнения этого приговора. Согласно другим повествованиям, для казни разных людей были назначены разные сподвижники. В связи с этим Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб написал следующее: «На следующий день утром решение Хазрата Саада должно было быть приведено в исполнение. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, назначил нескольких способных людей для выполнения этой задачи и находился поблизости, чтобы, если потребуется руководство во время вынесения решения, он мог немедленно дать указания. Другая причина заключалась в том, что он мог мгновенно вынести решение, если кто-нибудь обратится с просьбой о помиловании. Хотя решение Саада в целом не могло быть обжаловано, но в качестве царя или главы исполнительной власти демократического государства
Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, безусловно, имел право рассмотреть апелляцию в отношении конкретного человека в индивидуальном порядке. В качестве акта сострадания посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, тоже приказал казнить преступников отдельно друг от друга, то есть, когда казнили одного, другого не должно было быть поблизости. Таким образом, каждый преступник был доставлен отдельно и казнен в соответствии с приговором Саада. Когда Худжай бин Ахтаб, вождь племени Бану Назир, был приведен на казнь, он посмотрел на посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и сказал: «О Мухаммад, я не жалею, что выступил против тебя. Однако истина заключается в том, что тот, кто отказывается от Бога, оставляется Богом». Затем он посмотрел на людей и сказал: «Ничего нельзя сделать вопреки Божьему повелению. Это Его повеление и Его указ». Когда Кааба бин Асада, предводителя курайшитов, привели на казнь, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, призвал его принять ислам, на что он ответил: «О Абуль-Касим, я бы согласился, но люди скажут, что я стал бояться смерти. Позволь мне умереть за религию иудеев». Еще один иудей по имени Рифа смиренно умолял мягкосердечную мусульманку заступиться за него, чтобы его пощадили. И посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, простил Рифа благодаря заступничеству этой мусульманки. Следовательно, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, прощал всех, кто обращался к нему с просьбой о помиловании, что лишний раз свидетельствует о том, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, был вынужден подчиниться приговору Саада, в то время как его сердце не было склонно к казни иудеев. Это и есть убедительный ответ на то, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, поступил жестоко. Таким образом, этот процесс продолжался, и мужчины племени Бану Курайза были казнены. Весь этот процесс продолжался до захода солнца. Затем все эти ямы были закопаны, и все это было сделано на глазах Хазрата Саада бин Муаза. Всевышний Аллах принял его мольбу и охладил его глаза. Согласно повествованиям, казнена была только одна женщина по имени Набата. Она была супругой одного человека по имени Хакам из племени Бану Курайза. Она убила одного сподвижника по имени Халада. Она ударила его камнем, когда он сидел в тени крепости. Эта женщина была казнена за это убийство. Однако некоторые биографы не согласны с этим повествованием. Согласно их мнению, повествования относительно племени Бану Назир и крепости Хайбар были перепутаны, и что по другим причинам повествования о казни этой женщины были неправильными. Аллах знает лучше. Также повествуются события о женщине по имени Рихана бинт Зайд. Все пленные женщины и дети племени Бану Курайза были разделены между мусульманами Медины. Среди них была одна женщина по имени Рихана бинт Зайд. Она была супругой одного человека по имени Хакам. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, выбрал ее для себя. Согласно некоторым другим повествованиям, она приняла ислам, и согласно другим повествованиям, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, взял ее в качестве рабыни. Согласно еще одним повествованиям, он женился на ней. Существуют разные повествования. Какие из них правильные, а какие нет? В дальнейшем станет ясно. Что касается нынешних повествований, то после их исследования становится ясно, что биографы просто ошиблись. Во-первых, это повествование приводит к разногласию в этом вопросе, либо оно просто выдумано. Если есть что-то действительно важное в этом хадисе, так это то, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, освободил эту женщину, и она вернулась к своим родственникам, где и умерла.
Также, если мы допустим, что этот хадис или повествование правильное, то посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, женился на ней, а не взял ее в качестве рабыни. В связи с этим Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб написал: различные историки пишут, что одной из пленниц Бану Курайза была женщина по имени Райхана, и посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, держал ее в качестве своей рабыни. Именно на основании этого повествования сэр Уильям Мьюир выдвинул очень оскорбительное обвинение против посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Однако на самом деле это повествование абсолютно ложно и безосновательно. Во-первых, приведенное выше повествование из Сахих Бухари, в котором утверждается, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, распределил пленных Бану Курайза между сподвижниками, опровергает это повествование. Если бы посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, выбрал себе пленную женщину, естественно, об этом было бы упомянуто в хадисах Бухари. Однако в Бухари нет ни малейшего указания на это. В дополнение к этому, другие достоверные повествования ясно доказывают, что Райхана была среди тех заключенных, которых посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, освободил в качестве акта милосердия. И после этого Райхана покинула Медину и отправилась в дом своих родителей, Бану Назир, и продолжала жить там. Аллама ибн Хаджар, один из самых выдающихся ученых-исследователей, утверждает, что это последнее повествование верно. Однако даже если допустить, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, взял Райхану под свою опеку, она определенно жила там как его жена, а не как рабыня. Однако, что касается тех историков, которые утверждают, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, взял ее под свою опеку, то большинство из них также прямо указывают на то, что он освободил ее, а затем женился на ней. Ибн Саад передал рассказ самой Райханы, в котором она утверждает, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, освободил ее, а затем, после того, как она приняла ислам, женился на ней. По ее словам, ее махр, брачный дар, был определен в размере 12 укия, 40 дирхемов. По сравнению с этим повествованием, Ибн Саад считал другое повествование, на основании которого сэр Уильям Мьюир сделал свое заключение, абсолютно ложным и противоречащим истине. И далее написал, что это мнение тех, кто обладает знанием. Следовательно, прежде всего, как это подтверждается хадисом Бухари и Асаба, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, с самого начала не брал Райхану под свою опеку. Скорее, он освободил ее, после чего она вернулась к своей семье и стала жить с ними. Во-вторых, даже если принять во внимание то, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, действительно взял ее под свою опеку, то даже в этом случае он освободил ее и затем женился на ней, но не держал ее как рабыню. Кроме того, следует также помнить, что в отношении имени, генеалогии, племени и так далее, Райханы, в различных повествованиях существует столько противоречий, что возможно было бы разумно усомниться в самом существовании ее личности в целом, особенно если принять во внимание, что она жена человека, который, безусловно, является самой известной исторической личностью в мире. Аллах знает лучше. Также повествуется о разделе трофеев. Когда делили трофеи, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, разделил финики на части. В этой битве было задействовано 36 лошадей. За каждую лошадь было назначено 2 части, и за каждого конного воина 1 часть. За пешего воина была назначена 1 часть. В плен было взято 1000 женщин и детей. Еще до раздела трофеев посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отделил хумс. Все пленные были разделены на 5 частей. Для них тоже была выделена 5-я часть. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, освободил их и передал их другим. Затем он сделал их работниками. Он также отделил 5-ю часть фиников и 5-ю часть от каждой вещи. После этого они бросили жребий за каждую 5-ю часть, которую он оставил себе. Хазрат Мухаммад бин Джаза Зубайди был назначен наблюдателем за хумсом. После этого все остальные части трофеев были разделены между мусульманами. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, разделил трофеи между женщинами,
которые находились на поле битвы. Среди них была Хазрат София бинт Абдуль-Мутталиб, Хазрат Умми Аммара, Хазрат Умми Салид, Хазрат Умми Аллах Ансария, Хазрат Самира бинт Кайс, Хазрат Умми Саад бин Муаз и Хазрат Кабша бинт Рафи, да будет доволен ими всеми Аллах. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил Хазрата Саада бин Убаду в Сирию с группой мусульман для продажи хумса из трофеев. Взамен они должны были закупить оружие и лошадей. В одном месте повествуется, что Хазрат Усман бин Аффан и Хазрат Абдурахман бин Ауф выкупили одну часть из этих трофеев. Среди этих трофеев были и пленные. Согласно другому повествованию, всех этих пленных оставили в Медине и никого из них никуда не отправляли. Всех их посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, проявив милосердие, постепенно освободил. В связи с этим Хазрат Мирза Башир Ахмад на основании своих исследований и на основании книг по истории написал: в соответствии с приговором Саада, женщины и дети были взяты в плен. Из различных хадисов известно, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил их в Неджд. Некоторые из племен, проживавших там, заплатили выкуп, и пленные были освобождены. Мусульмане потратили эти деньги на покупку лошадей и оружия для собственной обороны. Если это действительно так, то это не должно вызывать удивления, поскольку племена Неджда и Бану Курайза были союзниками. До похода против Бану Курайза они сражались на их стороне. На самом деле, именно из-за подстрекательства жителей Неджда Бану Курайза подняли племя мятежа против посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Таким образом, если жители Неджда освободили пленников своих союзников племени Бану Курайза от мусульман, то в этом нет ничего удивительного. Однако достоверные повествования сообщают, что эти пленники остались в Медине, и согласно обычаю посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, передал их под опеку своих разных сподвижников. Впоследствии некоторые из них заплатили выкуп и получили свободу. Другие были освобождены по милости посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Со временем эти люди постепенно по собственному желанию стали мусульманами. История знает имена Атия Курази, Абдурахмана бин Зубайра бин Батии, Кааба бин Сулейма, а также Мухаммада бин Кааба, который позже стал выдающимся мусульманином. Хотя эти женщины были проданы или разделены, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, издал такой указ, который подтвердил его великое милосердие к женщинам. Это проявление высокой морали посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, достойно того, чтобы быть описанным в истории с золотыми буквами. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Если у проданной женщины есть маленький ребенок, то его нельзя отделять от матери до достижения совершеннолетия. Также нельзя разделять двух маленьких сестер до достижения ими совершеннолетия». Вот так поступал милость для всей Вселенной, мир ему и благословение Аллаха. Он был милостив к женщинам, к пленным и к своим противникам. Что касается состояния сегодняшних так называемых мусульман, то они изгоняют других мусульман из их домов якобы во имя Аллаха и Его посланника, мир ему и благословение Аллаха. Своими поступками они позорят честь мусульман. Пусть Всевышний Аллах дарует мусульманам мудрость и разум. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر